Почему сердце стучит быстрее, когда мы бегаем? Подпишитесь на канал, чтобы не пропустить новые серии с профессором, и мы начнем. Сердце стучит быстрее, когда мы бегаем, потому что мышцам нужно больше энергии. Чтобы работать, мышцы используют кислород и питательные вещества, которые приносят кровь. Когда ты начинаешь бежать, тело понимает, что нужно больше топлива, и сердце начинает качать кровь быстрее, чтобы все успевать доставлять. Кроме того, при беге тело вырабатывает больше тепла. Быстрое сердцебиение помогает не только доставлять кислород, но и поддерживать правильную работу всего организма. Когда ты останавливаешься и отдыхаешь, сердце постепенно замедляется, потому что нагрузка уменьшается. Поставь лайк, если понял, почему сердце стучит быстрее, когда мы бегаем.